номинация щит меч после этого боя мы сделаем часовой обеденный перерыв и ровно через час вернемся для того чтобы продолжить бои в номинации меч меч и баклер меч и так бойцы готовы судьи готовы победит? Опыт и точный расчет или молодость и энтузиазм? За кого болеем, зрители? Поддерживаем! Идет вперед, идет вперед молодой боец Алексей Евкодев. Кирилл Долженко работает от обороны. Кирилл, давай, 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 не сдувайся! Чего-то выжидает, вот сейчас смотрю. Стоп бой! Стоп бой по местам, бойцы. Что, давай, давай, давай.